Приветствую всех на канале Ремтех-Днепр. Сегодня ко мне на ремонт попала бензокоса от торговой марки ДВТ. Модель BFS 4342. Ну, тут на шильдике есть такая. Объем 42,7 кубика. Ну, 43 поршневая стоит. Понятно. Заявленная неисправность не заводится. Для начала скину облуду, сниму глушитель и загляну, что там видно в поршневой. Ну, а поршневой-то в принципе все нормально. Колечки ходят. Нагар есть он. Тут все сухо. Тут тоже сухо. Единственное, что дергается как-то. Все вроде везде сухо, но это из-под свечи, скорее всего, травило почему-то. А вот это вот что у нас? О. Слышно? Вот это вот так коленвал прыгает. И это не осевой, а продольный люфт. Ну вот и приехали. Коленвал надо демонтировать, смотреть, в чем проблема. Подшипники, коленвал или посадочные места подшипников. Вот и капремонт. Ладно, снимаю воздушный фильтр, карбюратор, бак. Отбрасываю двигатель. Ну, включусь потом. Так, демонтировал мотор. Теперь с ним удобно работать будет. Да, люфт знатный, конечно. Даже с этой стороны чуток люфтит. Тут никакой нагрузки коленвал не испытывает, но... Да, лихо. Ладно, приступаю к разборке. На клею посажено было. Ну, в принципе, можно тут подмазывать под храповичок. Так, теперь на 17. И откручиваем сцепление. Есть такое. И на 13 гайка маховика. Тоже клеем подмазано. Ну по чуть-чуть. Так, грамотно. Не так, как бывает, заливают. Что. Теперь гайку на место. Вот так, за подлицо. Опа! И слетел маховик. Это все мы на магнитик сюда прилепим, чтобы оно не терялось. И шпонку тоже. Да, люфтит и знатно люфтит. Третий раз уже смотрю на это.
Так, снимаю цилиндр. Тоже винтики наклею, ну, срывается без проблем. Не так, что надо греть. ДУТ у нас в стране более известна под электроинструментом, как торговая марка. Ну, что-то они стали вот бензотехнику возить. Ну, из того, что мне попадалось, ну, в принципе, неплохая китайчатина. Не дешевая. Ну, что тут произошло, не знаю, мало ли там, условия же эксплуатации разные бывают. Не помню, честно говоря, менял я коленвалы на ДВТ или не менял. Ну, а так вот, что мне попадались, то и качество сборки, и детали, ну, достаточно неплохие. Ну и ценник, понятно, не самая дешевая. Так, это в сторонку. Да тут как бы уже... Вот тут люфтец великоватый. На игольчатом подшипнике шатуна. Да. Ладно, открываем картер. Так, ну и теперь достану подшипники. Сальники-то, понятное дело, автоматом под замену, поэтому с ними никто не церемонится. Так, ну что можно сказать? Посадочные места в картере отличные. Посадка по самому подшипнику тоже отличная. А вот подшипничек, конечно, подгулявший. Вон он какой люфт. Это много. Ну и коленвал, в принципе, еще будет ходить. Продольного люфта у него нету на шатуне, а то, что он тут так плавает, ну, видимо, так решили китайцы. А так ничего нету. Нагар, конечно, такой. Нефти какое маслицо, наверное, было качественное. Такой довольно толстый нагар. Десятки две, а то и три может. И все, он сплошняком. Ну что, обойдемся заменой подшипников. Люфтят они, конечно, оба. Тот, который стоял со стороны маховика поболее, тот поменьше. Что, теперь все вот это вот дело надо чистить. Новые подшипники, новые сальники. Ну, занимаюсь чисткой. Буду собирать, включусь. Так, ну я сначала думал коленвал не менять. Посадка под подшипники хорошая, посчитал, что тут шатуна небольшой. А потом думаю, ну возьми новый. Что-то смущает меня. Вот какой шат на новом. А вот какой на старом.
еще раз. Поэтому коленвал тоже под замену. Сейчас поршень привяжу и можно будет продолжать. Так, ну почистил тут все. Посадил новые подшипники. Я сажу на горячую, грею феном картер и от руки заходит. Все, можно собирать. Так, старый вот этот, чтобы оно не мешало. Поршенек тоже тут нагар подраил на нем. Ну, где только неровности на поршне остались. Так, прокладка новая. От руки не заходит. Хорошая посадка, тугая. Будем помогать. Так, сейчас винтиками нацентрую его с обратной стороны. Ну вот так вот. 4 болтами уже его начал центровать и потихонечку будем засаживать. Так, и теперь с обеих сторон. Вот так и вот так. Чтобы он там повыбирал свои места. Вообще легко вертится. И затягиваем уже. Вот так. О. Никакого тебе люфта нету. Так, остатки прокладки. Вот так вот выступает картера. Срезаю. Все, теперь подготовлю цилиндр. Тоже старую прокладку уберу, тут почищу. И буду ставить на место. Так, ну вот и цилиндр почистил. Да, нагара тут, конечно, было. Тут пошкрябал как мог. На выпускном отверстии. Маслицо, конечно, низкого качества, видно, лили. Возможно, это и стало причиной того, что подшипники вышли из строя. Ну, напишем человеку в рекомендации. Не использовать масло или сменить его. Так. Ну, прокладочку. Свожу кольца по замкам. И одеваем. И затягиваем все. Теперь проверяем, как вращается. Отлично. Так, теперь сальники одеваем. Ну, на сухую желательно не садить. Любое масло берем, какое есть. Ну, двухтактное должно быть всегда под рукой. Смазываю вал и внутреннюю поверхность сальника. Чтобы на сухую он у нас не работал. Первое время, пока двигатель заведется. Вот так. Ну и чтобы сальник, срок службы его повысить.
Вот так. И то же самое со вторым. Наружную поверхность не надо мазать, потому что по нужной поверхности он будет держаться за корпус, чтобы его не выдавило. А внутренней в ней будет вал вертеться. Вот так, отлично. И вращается все легко. Все, теперь собираем все навесное. Что у нас тут? Маховик, шпонка, прицелились. Вот так. Шайбочка была, гайка. Ну, то главное не перестараться гайковертом. Так, сцепление. Шайбочка и болт. И тут на 17. Отлично. Проверяем. Ходит. Ходит. Так, храповик. Шайбочка. Это даже не храповик, это ответная часть храповика. Ну, от руки. А тут гайка, сейчас гайковертом оно дотянет все на свои места. Вот так вот. Отлично. Ну и крышка. Ну вот, мотор, можно сказать, готов. Сейчас глушак нацеплю. И буду ставить его на бак, вешать карбюратор, пробовать заводить. Так, ну вот так вот подсобрал я ее сверху. Залил бензин, сейчас попробуем завести. Что она нам скажет. С ручкой газа. Не хочет. Так, ну пробуем еще раз. Ну, наконец-то. Вот так вот бывает. Прожарила, конечно, эта коса. Ну, то, что коленвал там стучал, видели. С карбюратором родным так и не завелось. Все время слива вытекала, там клапан форсунка не держала.
Все, выкинул. Поставил новый карбюратор. Ну, вроде схватило нормально. Чуть только газанул, заглохло. Ничего не могу сделать. Оказалось, свеча вышла из строя. Чего она вышла, бог ее знает. Ну, сам факт. Теперь вот с новой свечой, да, с полтычка. Вот такая вот. Фу, ну теперь одену сейчас кожух. Пойду на улицу выгревать, отстраивать карбюратор. Вот такой вот сегодня вышел непростой ремонт косилки ДВТ. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал. До новых встреч.